разговор. О, но нас не держит ничего. Эй, выбор за тобой. О, но я отпустил тебя давно. Эй. Отпустил тебя, густые облака, и мы опять с тобой свободные ветра. Все было решено любовью и давно. Прости меня за все, но мне пора. Эй, давай отпустим разговор. О, но нас не держит ничего. Эй, выбор за тобой. О, но я отпустил тебя давно. Ты все-таки смог проявиться. Это льстит нам. Как видишь, но время здесь идет гораздо быстрее, поэтому давай ближе к делу. Я лично рада, что ты принял мое предложение. Внутри кастомный блок. Он может точно держать связь с твоими клетками и влиять на поле. Помех не будет. Что я должен сделать? Транскоп поможет тебе найти сфинкса. С его помощью ты увидишь кристалл. Он усилит связь с базой, которая есть твоей главной целью. Ты должен найти ее и отправить нам местоположение. Это реально. Эй, давай отпустим разговор. Нас не держит ничего. Эй, выбор за тобой. О, но я отпустил тебя давно. Давай опустим разговор. О, но нас не держит ничего. Эй, выбор за тобой. О, но я отпустил тебя давно. Эй, давай опустим разговор. О, но нас не держит ничего.